Быть бизнесменом – плевое дело, считают многие. Ничего не делаешь, деньги гребешь лопатой и живешь в свое удовольствие. Но это далеко не так. Чтобы успешно развивать собственное дело, потребуется не один и даже не десяток лет, а целая жизнь. В этом уверен и сибайский предприниматель Альберт Зайдулин. Сфера его деятельности – строительство. Еще в начале 2000-х он решил открыть магазин строительных материалов. Спустя годы сегодня это уже крупная строительная компания со звучным названием «Еврострой». Мы развиваем разные направления. Допустим, сегодня у нас направление строительство, ремонт по госзаказам. То есть вот это направление возглавляет директор строительного отдела Яникеев Сергей Исхакович. Мы ремонтируем по госзаказам, значит, школы, детские сады, лагеря. Очень много отремонтировано объектов, стадион «Труд» к 9 мая. И на сегодняшний день мы ведем работы по 3 объектам. Это колледж искусств, лагерь «Юлдаш» и школа номер 9, лицей. Все это тоже благодаря тому, что есть сайт закупок, и мы можем, допустим, участвовать так же, как и все другие предприятия по закупкам, по ремонту на предприятиях города. Компания Альберта Зайдулина успешна и узнаваема во всем Зауралье. На предприятии трудится порядка 30 человек. И даже в самые сложные и нестабильные в экономическом плане годы, когда бизнес сворачивался один за другим, Альберту Фанзилевичу удалось удержаться на плаву. И в основном заслуга в этом оказалась в своевременной поддержке государства. Его меры направлены на обеспечение самозанятости, поддержку местных бизнес-инициатив в сфере производства, сельского хозяйства и внутреннего туризма. На сегоднясний день развивается в Зауралье несколько агротуристических комплексов. В Зилаире, в Аскарово, на озере Талкас, есть в Бурзяне. И каждому из агротуристических этих небольших фирм очень тяжело выжить. Не хватает рекламы, не хватает поддержки. И создана ассоциация туристических агентств в этом году. И я думаю, что в этом направлении мы движемся правильно. И сообща мы будем развивать туристический комплекс, туристическое развитие на Южном Урале. В 2015 году, правильно оценив непростую экономическую ситуацию, Альберт Зайдулин принял решение осваивать новые направления в бизнесе, участвовать в муниципальных строительных контрактах и параллельно развивать семейное крестьянско-фермерское хозяйство в Баймакском районе. Для этого он воспользовался государственной поддержкой, получив 5 миллионов рублей по фиксированной процентной ставке 12,5% годовых. Я как предприниматель сам пользуюсь вот этими мерами поддержки государства Республики Башкирии, значит, и советую всем нашим предпринимателям идти и пользоваться этими мерами поддержки. На сегодняшний день это очень актуально. Сегодня перспективным направлением Альберт Фанзилевич видит развитие внутреннего туризма, в связи с чем он приобрел участок на берегу озера Талкас Баймакского района. Сейчас там ведутся работы по благоустройству. В планах завершить всю подготовительную работу и подать заявку на включение данного направления в перечень приоритетных инвестиционных проектов Республики Башкортостан. Развитие малого бизнеса башкирского Зауралья направлено на обеспечение самозанятости, вовлечение в малый бизнес молодежи и поддержку местных бизнес-инициатив. Учитывая востребованность и объемы представленной в последние годы государственной поддержки малому бизнесу, программа экономического развития Зауралья продлена до 2020 года. Получается, если вы решили открыть свой бизнес, то для этого вам понадобится много упорства и энергии. И, как оказалось на деле, будущее у малого и среднего предпринимательства есть, особенно с такой политикой по поддержке бизнеса, которую сейчас проводит государство. Елена Афанасьева, Азамат Галин, Любовь Карпова, телекомпания СТВ.